Доброе время суток всем. Мы находимся у меня в палисаднике. Я вам хочу показать, у меня в палисаднике растут ландыши. Так как они расцвели, у меня немножко их, то мы с вами сегодня поедем в лес и будем наблюдать за полянами ландышей. Первый раз, когда я увидела поля ландышей, это было в Белоумском лесу. И каждый год мы стараемся выехать в лес и посмотреть на эту красоту. Сегодня я с вами делюсь этим видео. Надеюсь, что вам тоже будет интересно посмотреть на ландыши. Кстати, очень аромат такой стоит нежный-нежный в лесу. Сегодня мне принес ни букет из пышных роз, ни тюльпаны и ни лилии. Протянул мне робко ты очень скромные цветы, но они такие милые. Ландыши, ландыши, светлого мая привет. Ландыши, ландыши, белый букет. Пусть не ярок их наряд, но так нежен аромат, в них весны очарование. Словно песенка без слов, словно первая любовь, словно первое признание. Ландыши, ландыши, светлого мая привет. Ландыши, ландыши, белый букет.
не верю, что года гасят чувства иногда. У меня другое мнение. Верю, будешь каждый год, пусть хоть много лет пройдет, ты дарить мне в дни весенние. Ландыши, ландыши, светлого мая привет. Ландыши, ландыши, белый букет.
Мы дошли до Старицы. И сейчас я потрогаю воду. Сегодня на улице утром было 9 градусов, сейчас градусов 10. Так, ну что же я вам хочу сказать, вода намного теплее, чем воздух. Мне кажется, если бы сейчас не похолодало, можно было бы начать купальный сезон. Ну и сегодня у нас будет бонус в конце. Друзья были в Адлере, катались под парусом, ходили под парусом. И в конце я присоединю видео, где они идут под парусом с дельфинами. Надо ждать. Ну и как всегда, я вам желаю всем хорошего настроения. Не прощаюсь с вами, говорю вам до свидания, до новых встреч и пока-пока. Супер. Сейчас, если мы выровняем лоб, рука просто тяжесть начнет падать в ту сторону, когда мы наклоняем лоб. Сейчас не хватает давления ветра, чтобы они просто приняли. Ну, материал же сам что-то должен весить, понимаете? Его нельзя сделать слишком легким. Шли за рыбой. Ага. Ну, естественно, на все ветра они сделают.